Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. Кто о чем? О вшивой, о бане. Сижу потихоньку, перебираю мебельные образцы и обрезки плотной ткани, чтобы с ними было удобно дальше работать. Просматриваю, убираю мусор, отрезаю лишнее, сортирую кусочки по размеру. Если есть возможность, выкраиваю прямоугольники 10 на 20 сантиметров или квадраты 15 на 15 или 10 на 10 сантиметров. Если не получается, то полоски 13 сантиметров на 6,5 сантиметров. И отдельно собираю уж совсем маленькие кусочки, меньше 8 сантиметров. У них один край делаю закругленным. Как показывает практика и здравый смысл, начинать работу надо с маленьких кусочков, чтобы они не мешались и не занимали место. В конце концов, мелочь мы всегда можем нарезать из крупных кусков. Для начала сошьем вместе, соединим в одно полотно несколько длинных полосок. Ткани плотные, мебельные. После того, как сделали шов, детали разворачиваем, припуски расправляем на две стороны и прижимаем машинной строчкой. Шить мы будем коврик. И совсем не обязательно использовать новые ткани. У меня нашлись старые черные джинсы. Ткань в них плотная, хорошая. Ее разрежем на полоски шириной 6 сантиметров. А в качестве основы нашелся кусок плотной ткани. Я ни разу не художник, но контур рыбы неизвестной породы уж как-нибудь нарисуем. Размер своей рыбы определяйте сами, кому какой понравится. Сразу же соединим ткань основы с куском холстопрошивного полотна. Просто прихватим иголкой с ниткой. Маркером прямо по ватину нарисуем параллельные линии. Они помогут нам сшить ровно и не съехать в стороны. Красивая полосатая лоскутная деталь будет хвостиком рыбки. А дальше будем продолжать уже темными полосками. Конечно, чтобы ничего не сдвинулось, детали надо закрепить. Начинающим лучше пользоваться иголкой с ниткой. Прокладываем прямую строчку, пришиваем детали к основе. Потом их разворачиваем и каким-нибудь декоративным швом простегиваем, закрепляем детали, чтобы они не сдвигались. Декоративной строчкой проходим все швы и соединения. Обратите внимание, когда дошили до конца, переходим на кусочек вспомогательной ткани, переходник. Отрезаем нитки и опять начинаем шить с верхнего края. Это нам позволит шить экономно. Мы экономим нитки и бережем время. После черной полоски переходим к работе с цветной чешуей. У меня плотные проклеенные кусочки. Они не сыпятся, хорошо держат форму. Поэтому я их просто нашиваю. Таким образом можно пристроить обрезки драпа или фетра. Наверняка вы видели варианты таких ковриков, когда чешую делают из квадратиков тонкой ткани, сложенных треугольником. Но вы же понимаете, что творчество на то и творчество, что где-то, когда-то вы увидели чужую работу. Где-то вам что-то понравилось, цветовое сочетание, и вам хочется это повторить. И вы воплощаете идею в жизнь, используя тот материал, который есть у вас под рукой. Естественно, это получается совершенно новая, уникальная вещь. Свежий взгляд на уже знакомые техники шитья.
И каждый из нас в этот момент творец. И нас мало волнует, что кто-то когда-то шил такое в такой технике. Мы-то ведь шьем впервые. И материал для рукоделия у каждого из нас свой. Мы же не на фабрике работаем. И в конце концов, даже если где-то у нас строчку повело или уголок не сошелся, то что? Ракета не взлетит. Проще надо к жизни относиться. В конце концов, это всего лишь коврик. Кто его будет рассматривать? В жизни есть гораздо более важные вещи. Думаю, что вы все уже поняли технологию работы. Черная полоска, цветная чешуя, черная полоска, декоративные строчки-стежки. Следите за тем, чтобы цветные чешуйки были разные. Когда шьем вверху и внизу коврика рыбки, оставляем открытое пространство. Там будут плавники. Таким способом заполняем все тельце рыбки. Когда доходим до головы, ее можно просто полностью закрыть большим куском ткани и закрепить декоративными строчками. Всю основу заполнили, переворачиваем заготовку на изнаночную сторону и отрезаем лишнюю ткань. После этого можно закрыть куском яркой ткани плавники и придать рыбке окончательную форму. Почему-то в моем воображении рыбка должна выглядеть именно так. Губки бантиком, бровки домиком, губки сердечком. Рыбка моднявая, из салона красоты. Глазки и губки просто по контуру прошиваем на швейной машинке. И остается только обработать открытые срезы. Здесь у нас округлые формы. Чтобы бейка красиво лежала, нигде не топорщилась, мы ее выкраиваем по косой, под углом 45 градусов. Тогда она становится эластичной и хорошо ложится. Сначала мы ее пришиваем с одной стороны, потом отгибаем на другую сторону и прокладываем строчку. И получился прекрасный декоративный коврик рыбка. Рыба неизвестной науке породы. Размер: длина 80 сантиметров, ширина 50 сантиметров. Вот интересно, если бы это была настоящая рыба такого размера, сколько бы она весила? Килограммов 20, наверное. Надо как-нибудь спросить заядлых рыбаков. Вот меня всегда удивляет, когда на фотографиях в соцсетях вижу улыбающихся мужчин, которые одной рукой, без всякого напряжения, держат огромную живую рыбину, скользкую, тяжелую, которая шевелится и вырывается. Ну что сказать? Сила. Фотошоп – это сила. Ну что, всем ни пуха, ни пера, ни хвоста, ни чешуи. Никуда меня посылать не надо.
Я и так уже ушла работать над новым мастер-классом. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!